История нескоренных будет у стенах військовой частины. Чему брали самое такое место? Я, я считаю, что наш проект именно для военной части он очень важен. Ну, ну как, ну, понимаете, то есть война идет, они в ней участвуют, и для них это важно, что их ценят. Э, вспоминают о героях этой войны. Это постоянное напоминание, какой ценой нам дается эта война. Наша, мир, наша мирная жизнь, какой ценой дается все это. Это должно быть постоянно, знаете, не эпизодически мы вспоминаем там раз-два в год, а мы постоянно должны об этом помнить, что война не закончилась. Ну, смотрите, вот по вагону метро. Я думала, вот я честно думала, что будет очень много, знаете, там, ну, вандализм. Я боялась этого очень. Портреты ребят и вообще нет. Все спокойно ездит. Ну, по-моему, пару раз там сняли плакат Дебальцева. Ну, наверное, это сами ветераны там, я так думаю. Но вандализма как такового вот в вагоне я не видела. І це mm. радує. І цей вогонь курсує читають. досі, так? Так, да, так, да, він курсує. І у мене їхав мальчик, син погибшего, і от він дойшов, і от недавно ми говорили, Він люди читають. ветеран, як читати. Там. Ну, Людям це цікаво. В які ще локації, місця, можливо, ви б хотіли поширити свій проєкт? От ми сказали про метро, сказали про вузи. Де ще не вистачає, на вашу думку? Ну, знаєте, можна було б і в середні учебні заведення технику моего училища, потому что мы растим молодежь, на чем-то ее надо растить, на каких-то примерах. Давайте героизировать нашу армию, давайте вспоминать наших героев, потому что это те люди, которые вот, когда смотришь в эти портреты, это те люди, которые жили рядом с вами. Там не только кадровые военные, там люди, которые мобилизованы, добровольцев очень много, обычные, вот те, которые живут рядом с тобой. И эти люди встали и пошли защищать тебя, меня, мою семью. Я считаю, что я им обязана. Я еще раз хочу сказать, памяти много не бывает. Давайте помнить mm -hmm. о том, что они сделали для нас.